наконец, супертяжелый вес. Категория свыше 91 килограмма. Бой за третье место между Рахимом Чехкиевым, Россия, и Канатом Алтаевым, Казахстан. 114 килограмм. Алтаев в красном углу. Вот нам только что сказали, что его вес 114 килограммов. Не маленький вес. Рахим Чехкиев в синем углу. В синей же форме. Но он явно крепко мельче, легче своего соперника. Чехкиев левша. Промахнулся длинным, таким немного замедленным ударом справа Алтаев, и Чехкиев тут же его наказал. Не очень строго, но наказал. Хорошо справа сейчас на встречу. Хорошо пробил, да. Напоминаем, что Чехкиев — это боксер левша. Я смотрю, Алтаев все время пытается... Так. Ну, это... Алтаев все время пытается пробить такой длинный удар справа. Сейчас он просто толкнул. Ну, масса побольше, просто они столкнулись. Это да. Он перепутал, наверное, сумо. Видите, а сейчас так вот зацепил этим ударом справа. Но, как в разрез слева пропустил. А вот как бы по животу было бы прекрасно, а? Он прямо открытый стоит. Да, это все было бы там, все было бы. Было бы очень неприятно, было бы очень больно. И у Алтаева куда бы прыть делать. Ну, Чехкиев охотится за головой. Опа, а вот и по животу. Вы знаете, я хочу сказать, великолепно натянутый канат. То есть все оборудование установлено на все 100%, потому что видите, какая масса, два человека повисли, они не порвались и даже не растянулись. То есть вот мы с вами проверили спортинвентарь. Да, но я смотрю, проверка спортинвентаря очень понравилась зрителям. Канат Алтаев. Да простит меня Александр, но я хочу сказать, что Алтаев напоминает такого боксера, тяжеловеса, профессионала, профессионального бойца. Ну, есть такая категория. Я вас легко прощаю, Виктор. Такая категория есть. Действительно, таких больших, крупных тяжей, которые не гоняют вес, которые душат массой. И которые ничего не умеют. Вы знаете, Виктор, ну, не знаю, насколько они ничего не умеют. Они умеют держаться 12 раундов. Вот такая целая категория есть. Я их многих видел, и меня всегда удивляло, за счет чего. Вроде и техники особой нет. Много таких тяжеловесов, я вынужден с вами согласиться. Вот очень бы Чехкиеву пошли бы удары левой рукой, сильнейшие, повторные удары. Лево и еще раз левой, потому что на каждое движение левой руки Алтаев бросается сразу, как бы в контратаку. И повторный бы прошел бы точно цель. Но посмотрим. Вот. Ну, я смотрю, что уже и без того несколько замедленный Алтаев, он вот от правой рукой вот еще потеряла немного в скорости. Левый он работает. Вот, ну, такие вот толчковые удары наносят. Это даже ударом особо не назовешь. Надо все-таки Чехкиеву поработать раунд просто на нижнем этаже. Просто корпус. Сейчас хорошо слева попал. А повторный, кстати. Повторный, да, как вы и говорили. А вот смотрите, вот он ударил слева, а попал... Вот это да. В разрез слева попал. А что, это не было нокдауна? По-моему, был. Это нокдаун, боксера разводит, и мы к нашему взаимному удовольствию признаем, что наш боксер одержал победу ввиду явного преимущества, и
боксер из Казахстана. Давайте посмотрим. Я думаю, сейчас покажут повтор. Напоминающий профессионал. Ну ладно вам. Он напоминает далеко не каждого профессионала. А в этом бою одержал победу ввиду явного преимущества и стал победителем Слева. Даже да. не повторный, а просто одиночный. международного турнира Олимпийских команд Содружества 2004 года. Рахим Чехтиев, Россия. Победил Рахим Чехтиев ввиду явного преимущества, что вы только что имели возможность наблюдать сами. Так что в боксе масса в тяжелом весе это не залог успеха, не залог еще победы. Безусловно.